было написано когда же они были там наступило время родить ей марию и родила сына своего первенца и переперенала его и положила его в ясли и у нас есть ясли есть дитё, христос потому что не было им места в гостинице не было им места в гостинице. Представляете, Иосиф с Марией стучались в разные двери, но никто не открыл. И часто люди, Господь им стучится, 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 а люди не открывают свое сердце для Христа. Также и тогда, в то время, не было места в гостинице. Давай дальше, Саша. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. И вдруг пристал им ангел Господень, и слава, Гос... слава Господня осияла их, и убоялись страхом великим. И сказал им ангел, не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился в городе Давидом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак. Вы найдете младенца в пеленах, лежащего в ясле. И вот вам знак. Вы найдете младенца и лежащего в ясле. Это знак для нас, что Христос народился. Аминь. Аминь. И внезапно явилась с ангелом многочисленное воинство небесное, славящие Бога и взывающее. Слава Вышних Богу и на земле мир в человеках благоволения. Воинство небесное явилось. Все небо просто наблюдало за этим событием, не ликовало небо, что Христос народился, Спаситель народился. И знаете, слава Вышней Богу и на земле мир. Пускай наше, на земле будет мир. Аминь. Аминь. И в человека благоволение. Благая воля для человека. Господь приготовился. Благоволение. И дальше. Когда ангелы отошли от них на небо, пастухи сказали друг другу, пойдем в Витлеем и посмотрим, что там случилось, о чем возвестил нам Господь. И поспешил, пришли и нашли Марию и Иосифа и младенца, лежащего в ясно. Пускай каждый из нас найдет этого младенца. Пускай этот младенец будет, будет в каждом сердце. И поспешил, пришли. А, да, И увидев же, рассказали о том, что было возвещено им о младенце Сем. И все, слышавшие, делились тому, что рассказывали им пастухи. И знаете, они об этом событии ходили всем рассказывать. Христос народился, славы моего! Христос народился! Мы видели ангелов, мы видели небеса открыты. Спаситель народился. Это благая весть, это радостная весть. Она через пастухов, через обычных людей, которые пасли в холоде, тогда несли стражу, охраняли овечек. И это ангелы явились именно им. И второе местописание хочу прочитать для Матфея. У нас здесь есть волхвы, которые пришли поклониться Иисусу Христу. Смотрите, здесь написано, Рождество Иисуса Христа было так. По обручении матери его Марии с Иосифом, прежде нежели сочетались они, оказалось, что она имеет во чреве от Духа Святого. Иосиф же муж ее, будучи праведен, и не желая огласить ее, хотел тайно отпустить ее. Но когда он помыслил это, все ангел Господень явился ему во сне и сказал, Иосиф, сын Давидов, не бойся принять Марию, жену твою, ибо родившийся в ней есть от Духа Святого. Родишь же сына ему, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их. И все сие произошло, да сбудется реченая Господь через пророка, который говорит, Дева вообще примет и родит сына, и нарекут ему имя Эммануил, что значит с нами Бог. Имя Эммануил, что значит с нами Бог, с нами Спаситель. И встав от сна, Иосиф поступил, как повелел ему ангел Господень, и принял жену свою. И не знал ее, как наконец она родила сына своего, первенца, и нарек ему имя Иисус. Когда... И дальше, да. Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском, в одни царя Ирода пришли к Иерусалим волхлы с востока. И представляете, волхлы, которые заранее приготовили дары, они шли с востока, проделали долгий путь, чтобы увидеть это чудо, спасение всего народа, увидеть, увидеть Христа с востока пришли из Иерусалима с востока и говорят, где родившийся царь иудейский, ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться ему. Пришли поклониться ему. И услышав это, Ира царь встревожился, и весь Иерусалим с ним. Ира царь встревожился. Знаете, он царь приходит к нему с востока, эти волхвы говорят, где царь? И он сразу стревой, как это я же так, знаете, поднялась это, гордынька. И весь Иерусалим встревожился. И собрал всех первосвященников и книжников народных. Спрашивал у них, где должно родиться Христу. Они же сказали ему, в Ифрееме иудейском, ибо вот так написано через пророка. И ты, Излием, земля Иудина, ничем не меньше воеводств, воеводств Иудиных, ибо из тебя произойдет вождь, который упасет народ мой Израиль. Когда Ира тайно призвал волхлов, выведал от них время появления звезды. И послал их Ифлием, сказал, пойдите тщательно, разведайте о младенце, и когда найдете, известите меня, чтобы мне пойти поклониться Ему. Они, выслушав царя, пошли, и все звезда, которые видели они на востоке, шла перед ними, как наконец пришла и остановилась над местом, где был младенец. И увидев же звезду, они возрадовались радостью весьма великой. Эти волхлы с востока, пришли долго, и когда, знаете, был достигнут результат, для чего они пришли? Поклониться Господу, поклониться Спасителю, поклониться рожденному Христу. Они написано, они возрадовались радостью весьма великой. Следующий стих. И войдя в дом, увидели младенца с Марией, матерью, и пав поклонились ему. Пав поклонились ему. Представляете, заходят эти мудрецы, которые проделали долгий путь, и они, пав, поклонились ему. И открыли, написано, принеси свои дары. Они были с дарами. Золото, ладан и смир. Золото символизирует как царю царей, ладан как первосвященнику, и смирну как то, что он будет погребен, потом воскреснет, и они пришли с этими дарами к Христу. И дальше давай читаем. И получив во сне откровение они возвращаться к Ироду иным путем отошли в страну свою. И знаете, хочется, чтобы в каждом сердце родился Христос, чтобы мы были те, которые приходят и поклоняются Ему, как написано. Настанет время и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться в духе истины. Ибо таковых Отец ищет себе. И Отец ищет в себе поклонников, которые будут поклоняться Христу, которые будут следовать за Христом, которые будут возвещать эту радостную весть, великую радость о том, что Христос народился, слава ему Его. Аминь. Так что пускай каждого из вас Господь благословит, чтобы в каждом сердце народился Христос. Аминь. Аминь.